Всем привет! С вами Виктор, производственная компания Masters. Сегодня мы в такой домашней обстановке решили снять ролик, где показать, как обслуживать уличный пеллетный камин Торнадо. Для работы вам потребуется прежде всего пеллеты, я вот их отсыпал в стаканчик, потребуется зажигалка или спички и какой-либо розжиг. Мы рекомендуем разжигать пеллеты сухим спиртом. Это вот такие таблетки, которые можно купить, в принципе, в любом хозяйственном магазине. Дело в том, что в отличие от жидких средств для розжига, они не будут оставлять подтеков под камином и не будут создавать дополнительную копоть. Это очень удобно. Достаточно взять таблетку, поджечь ее, положить в камин, дождаться, пока пеллеты разгорятся. Но давайте все по порядку. Прежде всего, вот вы собрали ваш камин, порядок действий. Значит, мы должны снять крышку и засыпать сюда пеллеты. Бункер. Это накопительный бункер. Объем данного бункера составляет 5 кг, и пеллеты будут гореть в течение 2–2,5 часов на одном бункере. Вы всегда сможете досыпать пеллеты в случае необходимости. Когда вы засыпете бункер, то на дне камеры сгорания образуется слой пеллет. Это слой пеллет, который нам необходимо поджечь. Мы берем наш сухой спирт, поджигаем его и кладем непосредственно в камеру сгорания. После этого нам обязательно нужно подождать 2–3 минуты для того, чтобы наши пеллеты разожглись. После того, как они разожглись, мы берем нашу стеклянную колбу и аккуратно вставляем ее в посадочное отверстие. В данном месте находятся регулировочные болты. Аккуратно, в случае необходимости, немножко откручиваем, для того, чтобы колба зашла на свое место. Все. После того, как она зашла на свое место, в этот момент нам нужно набраться немножко терпения, подождать около 20 минут, для того, чтобы камин вышел на свою рабочую мощность. Во время работы пламя будет выходить до самого верха трубы, поэтому если вы будете использовать данный камин около террасы, где есть крыша, то нужно учитывать, что минимальная высота потолка составляет 3,5 метра. И дополнительно, если у вас есть крыша на террасе, мы рекомендуем приобрести у нас зонтик-искрогаситель, который дополнительно создает безопасность для того, чтобы не было никаких форс-мажорных ситуаций. В целом, по безопасности ситуация такая, что стекло очень сильно нагревается, поэтому если у вас есть дети, обязательно предупредите их, чтобы они не касались стекла во время работы. Обслуживание данного камина заключается в том, что вы должны время от времени очищать зольный ящик и мыть колбу. Во время работы, длительной работы, колба может закоптиться, поэтому ее можно помыть. Для этого можно использовать любой мыльный раствор и палку с губкой. Там можно соорудить ее самостоятельно или приобрести у нас есть специальная щетка в продаже, которая позволит легко и просто помыть эту колбу. Моется она в течение 30 секунд, очень удобно и просто. Тепловая мощность данного камина составляет 7,5 киловатт, поэтому тепло будет распространяться в радиусе 1,5 метров. Ну что, в принципе, все. Отдельно хочу сказать, что наша компания может брендировать продукцию, поэтому если вы хотите удивить ваших партнеров по бизнесу, коллег, может быть, близких, пожалуйста, обращайтесь, мы сможем нанести логотип вашей компании на наши изделия и сделать продукцию уникальной. Если вам понравился этот ролик, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вас ждет еще очень много интересных и полезных видео. Всего доброго, до свидания и до новых встреч!